весна 2014, накрывшая Крым и Донбасс, в юридической плоскости подпадает под три жесточайшие статьи Уголовного кодекса Украины. Я, Русь, моя. Посягательство на целостность Украины до 12 лет. Государственная измена до 15 лет. Терроризм. Пожизненное заключение. Но как оказалось, за потерю городов на востоке страны наказание практически никто не несет. Всього 18 вироків. А ви знаєте, що з цих 18 засуджених 17 звільнені від відбування покарання на сьогоднішній день в Україні одна людина відбуває покарання за сепаратизм. А ті, кого все таки привлекли к відповідальності, просто похожі на козлов відпущення. А ви знаєте, що з цих 18 засуджених із цих чотирьох осіб жодного посадовця? Це всі прості люди, які були або безробітніми. Це переважна біль. більшість, або займала якісь прості невисокооплачувані работы. Среди подозреваемых нет ни одного чиновника или начальника милиции, позволившего вывесить флаг ДНР над городским советом. Никто не трогает мэров, давших распоряжение организовать фейковый референдум. Сейчас, как бы, векторы направления и местного самоуправления, и Донецкой Народной Республики по поддержке порядка этого референдума совпадали. Некоторые из них практически с хлебом и солью встречали захватчиков, а после освобождения их городов быстро переоделись в вышиванки, назвали себя патриотами и остались в своих нагретых креслах. Рева, например, который сейчас получил героя, который просто открыл здание исполкома и сказал, заходите, только не рушьте у меня здание. Понимаете? Просто. Он сегодня получил героя. Героя? Какого героя? Все одинаковые были ситуации, все были в одинаковой. Несмотря на обилие видеофактов, подтверждающих лояльность местных властей Донбасса к боевикам, правоохранительные органы почему-то не считают их причастными к этим событиям. Пытание ответственности. Не застать баг. Единственный чиновник, который сегодня попал в руки правосудия, это экс-мэр Славянска Неля Штепа. Никто вот серьезно к этому не относился, вообще никто. Вы паникуете, все нормально, что вы там начинаете? Сегодня Штепа обвиняется в создании террористической организации и посягательстве на территориальную целостность Украины. Ей грозит пожизненное заключение. Но сама Штепа уверена, что ее выпустят уже в этом году. Я выйду. Я знаю, что это все это закончится. Много людей, которые сегодня понимают, что Штепы вообще здесь ни при чем. Может, только вы один так думаете, но потому что у вас нет другого выхода. Секретные материалы взяли эксклюзивное интервью на Ли Штепы прямо в Харьковском сизо. Экс-мэр рассказала нам, почему судят только ее на каких условиях она выполняла все пожелания террористов в день захвата Славянска. И какие договоренности существуют между оставшимися у руля мэрами и киевскими властями. А также поддерживает ли ее друг беглец Николай Азаров. Конечно, поддерживает. Постоянно мне передают посылки, я подтвердит и СИЗО. Одним из доказательств причастности Штепы к организации сепаратизма стали ее выступления 12 апреля прошлого года, в день захвата Славянска. Оказывается, такие люди, которые сегодня против власти И я вам говорю так, как они мне говорят. Это те люди, которые захватили область Полгов. Это Донецк. Сегодня штепа на полном серьезе объясняет, что руководствовалась приказом из Киева идти на поводу у боевиков и выполнять их требования. Они пригласили ко мне начальника милиции. Он говорит, ну захват здания. Я говорю, у вас говорю, есть люди в, в заложниках? Он да, 278 работников. Я ему даю телефон, он минут 20 разговаривал с Бажедаевым, с Тарутой, потом набрал Пашинский, он еще с ним переговорил. И говорит, они попросили, чтобы ты пошла провела с ними переговоры по поводу освобождения. Я говорю, а ты не можешь эти переговоры провести? Он говорит, «Эм, нет. Я беру трубочку, мне Тарута говорит, нелегально, все сделайте, для того, чтобы сегодня не пролилась кровь. Все что угодно, крутись, вертись. За неделю до захвата города на окраине Славянска, на территории вот этой церкви, отец Виталий, который позже благословлял армию Стрелкова, поселил у себя вооруженных людей. Мэр города об этом, естественно, знала. У нас православный центр, и они арендовали у нас здание Виллы Марии. И поступило сведение, что там какие-то драки, попойки. И СБУ мне ответила, и милиция мне ответила, что в этом здании проходят спортивные там, дзюдо, айкидо на базе православного центра. И что это все под православным батюшкой, отцом Виталием. Как потом мы выяснили, что на этой базе действительно и начальник СБУ, и начальник милиции Наш, прекрасно понимали, что там собираются люди для какого-то серьезного задания. После своих скандальных заявлений в день захвата славянска Штепа пропала, но вскоре появилась в сюжетах вездесущего Life News, призывая Путина и благодаря его за захват Крыма. Знаете, я очень благодарна Путину. Я вам сразу скажу за то, что он зашел в Крым, он остановил э, на э, Полтаве остановил правый сектор. Если бы э, Путин, э, не, ну Россия, скажем так, не забрала бы Крым, или Крым не ушел бы в Россию, то, скажем так, не остановилось бы это все, и нас бы смели с лица земли. Оправдывается Штепа тем, что была в плену. Интервью для Life News давала под дулом пистолета. То есть меня вызывал Пономарев и показывал мне два раза, что я по трибуналам, что меня вот должны расстрелять, если я там не буду это делать. Я вам скажу, что если бы на тот момент детей, я детей умоляла, упрашивала, соберитесь и уедьте. Вот когда дети мои уехали, они мне тысячу раз после этого просили дать интервью. Я не дала больше ни одного интервью. Несмотря на нашумевшие кадры, экс-королева Славенска винит во всем силовиков, которые и должны были защищать города документы, которые он оставил, подтверждающие назначение там, э, о переговорах. Но э, э, я уже сейчас не помню. Обратитесь в СБУ, если они их не уничтожили. Я когда приехала, я всегда все показала в СБУ, они мне три дня держали в своей гостинице. Они не знали вообще, что со мной делать. Свой арест Штепа считает местью за то, что она так и не пошла на поклон в Киев. В отличие от мэров других городов Донбасса. Меня не арестовали. Я приехала сама в, в, в этот, в СБУ города Харькова для того, чтобы дать показания. Я сама приехала, мне никто не хотел слушать. Вообще никто. Я набрала, я же говорю, начальника э -э, СБУ Донецкой области, спасителя Сергея Александровича, он от меня отмахнулся. Говорит, слушай, ты лучше спрячься, потому что тут говорю, говорит, ищут, кто бы кого-то бы сделать виноватым. Тебя сделают точно. Потому что все смылись, никого на тот момент не было. Не было на тот момент ни ревы, ни перебиноса. Ну, их там вызывали, их там как-то с ними всех, как и меня. Допрашивали. Но все сказали, что мы ничего не знаем, мы с вами. Вот как вы будете? Одно я сказала, что я буду судиться. По ее словам, как и другим мэрам, ей предлагали мировую. И шанс тайно влиться в ряды новой власти. Сначала мне дали статью 110 часть 1. Это там условно. Потом они говорят, Нелли, я говорю, я хочу с кем-то переговорить. Что вы меня здесь держите? Они мне приносят через полчаса часть 2 опять подписано областным прокурором. Вы понимаете, это в течение полчаса он уже подписал. Они мне говорят, либо вы сейчас одумываетесь и успокаиваетесь, мы вам даем четыре условные, и вы уходите домой. Я говорю, что дальше? Никто не будет наказан за то, что сделали в городе Славянске. Он мне приносит через три часа, приносит мне 110-я а часть 3. Это до 15 лет. Суд проходит в течение ночи, в 2 часа ночи суд. Меня вызвали, никто меня не слушал. Вообще не было ничего. Все, сепаратистка. Сидя в СИЗО, она поддерживает и отстаивает своих друзей мэров оказавшихся в той же ситуации, но выбравших другой путь. Все одинаковые были ситуации, все были в одинаковые. Как Перебинос, как я, как Костюков, как тот же самый Хотлубей Мариуполе. Вот что нам говорил э, руководство страны, руководство э, области, то мы и делали. Мы, они сами не знали, что делать, а мы делали то, что они говорили. Но її бывшие друзі, может быть в рамках тих самих договоренностей з Києвом уже прийняли правила нової игры і не желают с ней иметь навіть общего прошлого. У мене немає ні інформації, ні особливого інтересу. Коли вона була мером, і ми були мерами в Донецькій області. У нас взагалі не було нормальних контактів ну, в силу її особливостей. Тому в даній ситуації кожен відповідає за себе. Сумев договориться с действующей властью о неприкосновенности, многим мэрам Донбасса временно прощается сепаратистское прошлое. Конечно, ну, конечно, с каждым мэром перебиносы избивали очень сильно. И я думаю, что эта участь прошла всех, всех до единого. И я думаю, что Хатлубей тоже был на ковре у СБУ, с ними договорились, с ними сто процентов с ними договорились, что давай тише воды ниже травы, все и будет нормально. Со мной не договорились. Договаривались, скорее всего, с местными церками по-разному. С одними кнутом в виде папки с сепаратистским прошлым, с другими пряником в виде возможности пилить местные бюджеты после децентрализации власти. Почему мы именно таких мэров, тех самых, какие были? Ну, выходит так. Выходит так, что изменности власти э, достаточно важко очекувать. Важко очекувать прорывы каких-то кращому випадку це буде констатація того, що було. В среду фільм «Безголосий Донбас» в проекте «Совершенно секретно».